Ну что ж, давайте снимать фишки. Посмотрим, изменится ли как-либо звук. Снимаем звук с водительской стороны, но снимем обе для чистоты эксперимента. Фишка снята, видно, да? И вторую сняли. Никакого изменения звука я не слышу при этом. Может, я, конечно, слушаю плохо. Подпинем оборотов. Телефон упал. Ну, я разницы не замечаю. Сейчас, конечно, послушаю на компьютере, может, что-то услышу. А теперь поставим все на место. Видно, да? Установил фишку на место. Вторую. Все, фишки на месте. Послушаем. Ну, сейчас послушаем разницу звука на компьютере, но ухом я ее не слышу. Может, конечно, в видео будет слышно лучше.